Дорогие друзья, быстрый расклад. Стучит. Кто-то из прошлого. Этого человека вы знаете. Может быть, даже какой-то интересный, замечательный такой молодой человек. Гремит. Гремит. Девочки, не скучайте. Кто-то к вам несется просто на всех парусах. За вашей спиной полная чаша, а вы все время смотрите только на пустые. Дверь откроет, дверь откроет. Королева жезлов, королева кубков. Может быть, даже две женщины. Может быть, даже красивая встреча. И все накроет, все накроет. Просто император, дорогие друзья. Этот человек знает, что все зависит от него. Его ход, его решение, его ответственность, его правила. Но жить придется в этом государстве по его правилам. Мира вам.